Отже, сьогодні у нашій студії Ахмед Суладзе, командир спецпідрозділу Чорний Орел та Мірованадзе. Мірованадзе відомий як президент міжнародної асамблеї грузинського народу, чемпіон світу ММА, військовослужбовець підрозділу Чорний Орел. Вітаю! Колись вже спілкувалися у цій студії. тож хочемо дізнатися, що змінилося за цей час. Як справи у вашому спецпідрозділі? Витаю, витаю всем. Спасибо за приглашение, за эфир. Прошел еще один год войны. Наши воли, наш дух стал еще сильнее. Наши подразделения, наши штурмовики продолжаем сражаться. И наши цели вернуться, доказать и освободить украинские все территории. И мы обязательно будем с этим бороться, будем сражаться и будем освободить все оккупированные территории. Пане Ахмеде. Подразделение «Черный Орел», Орел» выполняет разные э, боевые задачи. Начиная штурма, продолжая разведывательные работы, подразделение на войне уже около полтора год без ротации, без отдыха. Мотивация отличная, каждый ежедневно идет работа, так что только вперед и вперед. Расскажите, на каких направлениях было и что наи бачили? Ну, война вообще дела страшная для кого-то. направлении практически везде принимали участие, начиная Ирпена, ну, заканчивая Бахмутське направление, Кроме Запорожья, можно сказать, потому что Запорожье как-то не пересекались направленням. Пане Міро, знаємо, що ви були на прес-конференції, де обговорювалася доля народів Кавказу та боротьба України з вісю зла. Розкажіть, будь ласка, про це трохи більше. Uh, недавно. в Киеве э, прошел чрезвычайные конференции, там, где э, выступал э, почти всех представителей народов Кавказа, Азербайджан, Армения, Чечни, Дагестан. Я представляю грузинского народа. И мой главный месседж, я обращался народов Кавказа, чтобы они активно приняли и поддерживали Украину, потому что украине в Украине сейчас решается судьба э, Кавказского народа, чтобы как мы будем жить э, тут решается эта судьба и Кавказцы должны помогать украинцам э, и силовыми методами, и гуманитарной, и информационной войне, и тут решается судьба Кавказского народа. И мои главные месседж был это я обращался к кавказскому народу, и мои желания, то, что э, они понимали то, что в Украине реально решается наша судьба. И я надеюсь, поддержка кавказского народа будет больше э, масштабной, больше активней, и мы вместе сможем э, победить на Украине и потом на Кавказе. И Кавказ будет свободный. Скажите, насколько... Близькі зв'язки Грузії з Україною. Україна і Грузія – це історичні браття. братья. Первому е, помочь грузинам, та оказали українці, в своє время сухоми, І у нас исторически є дуже много. фактор, и мы друг друга оказались и доказали, что мы близки. Скажите, пожалуйста, знаем, что грузинский легион довольно интернациональный, и разом с вами до борьбы против России стали и граждане других стран. Расскажите, пожалуйста, про это. По поводу грузинского легиона, мы не представители грузинского легиона, что сейчас разговаривать на той подразделении. Мы можем только по ну, нашим подразделении разговаривать. Что касается иностранный легион, ну там разные люди разные национальности, они воюют, они работают тоже ежедневно, так что только плюс и. Наше подразделение было создано в 2022 году, тогда еще в херсон Херсоне было оккупирование и на Херсонском направлении мы работали. После освобождения Херсона, кстати, с одной из направлений Черный Орел э, вел бой и первый зашел э, с одной направлений в Херсон. И потом, конечно, уже шли э, регулярные армии Украины, сбройные силы Украины. После этого Черный Орел бил перебросен в Бахмутском направлении, это был ноябрь 2022 года. Э, и после этого уже Пахмуте находится и работает подразделение. Подразделение, конечно, есть так такие погибшие, так и раненых, но сила хватает, духа хватает, можем поделиться даже, столько есть. А скажите, пожалуйста, что до обеспечения, спорядження, какая ситуация с этим? забеспечение одной из сброений Украины, бригада одной из сброений України Украины берет на себя, конечно, мы являемся част сброений Сил Украины, работаем совместно. Все хорошо, как говорится, все нормально, все хватает. По мере, по мере возможности все хватает. Слава Богу. То есть, обеспечивают Збройные Украины, или, возможно, грузинская диаспора також? Нет, грузинская диаспора у нас ни о чем не обеспечивает. Только Збройные силы Украины и обеспечивают нашему подразделению конкретно. Пане Мирос, качай, будь пожалуйста, как вы ставитеся до позиции керівництва Грузии щодо подій в Украине? Грузинское правительство, как всегда, они показывают почерк то, что они являются рабами в Кремлях. Мы ничем не волнуемся и не, даже не смотрим их поведение, их угрозы нашей стороне. Даже министр юстиции Теат Сулукьян заявил, то, что поэти, добровольцы, которые воюют на стороне Украины, они сейчас рассматривают вариант, то, что лишит гражданство нас но а, они смогут лишить нас гражданства, но они не могут забрать от нас дух, сердце грузинский. И мы каждый грузин, и понимаем и наши предки давних-давно выбрали путь в запад, и молодое поколение грузин не собираемся возвращаться там, где русская платформа. Мы выбрали Це путь, це історичний э, путь для нас, і ми стали э, на староні правди, на старої свободи, і ми будемо э, сражатися до кінця, і ми обов'язково переможемо. А чи плануєте ви повертатися до Грузії? І що кажуть, як реагують ваші співвітчизники щодо того, що ви наразі в Україні? Есть большой риск, то, что у нас грузинские правительства посадят, и они имеют это опыт, и они найдут повод то, что приняли всякие беспредельные методы, чтобы люди, которые... Вот даже год назад, когда молодые и студенты, протестующие выходили против закона и эти ребята до сих пор сидят в тюрьме. Но год назад их удалось и чтобы не получила принять этот закон. Это абсолютная деградация, это абсолютный отказ от евроатлантический э -э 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 курс. И нас придется строить заново курсы и все отношения в западных политикам. И я думаю, нас... Еще нас ожидает после войны на Украине еще э, большие политические процессы. И мы с этим будем работать. То, что э, надо э, э, понимать, надо сказать, что мы, на, на, надо избивать все русские платформы. И, и как наши предки, мы должны двигаться, бороться на правление Запад. Ахмед. Я бы добавил, что и Восток, и Запад остаются Востоком и Западом, но мы, кавказцы, не должны забыть в первую очередь, что мы, откуда мы происхождение. Мы должны остаться в первую очередь кавказцами и строить Кавказ. На Кавказе достаточно стран, которые могут создать альянс. Отдельный альянс, который очень будет не слабый. У нас хватает ум, разум, э, мотивация, и э, есть уч ученые люди на Кавказе немало, которые могут это все построить и создать. Я бы сторонник более э, того Альянса, если, э, конечно, с Божьей помощью это получится. А с Востоком и Западом, и, конечно, будет э, добра соседская и добро... Э, дружеское отношение. Мы никогда не старались, что кому-то зла принести, наоборот, Кавказцы это самые добрые, самые спокойные люди на свете. А что до роли Украины хочется уточнить ты. И вы також, наверное, Чи... за этот час, пока вы тут пребываете, вы також нашли себе друзей, знакомых? Где? Украине, конечно. Я 2014 года нахожусь в Украине. У меня, вы имеете в виду украинцы? Конечно, у меня, ну, друзей много не бывает, как говорится. Но то количество, которое у меня есть, украинцы рядом, и мы уже годами вместе идем. Они сильные мужчины, верные мужчины и стойчивые такие. Я очень рад, что я с ними познакомился. И сам народ Украины мне очень нравится, если честно. Повертаючись до вашего батальону, чем они принципово отличаются от від других в ЗСУ? Чи все ж таки на разе каждый батальон є функциональным и эффективным? Подразделение «Черный Орел» выполняет задачи, которые не, в каком-то смысле не может выполнить пехота. То есть те подразделения, которые обычно есть в броне силах Украины. Подразделение укомплектировано полностью профессиональными бойцами, которые принимали участие в разных странах на войне. Есть достаточно опыт, есть достаточно ресурсов, что вести бой в любом положении, выходить с любой ситуации, слава Богу, до этого момента все удалось. Конечно, без потери бой не бывает, у нас тоже было потери, но э, слава богу, что мы достигали все цели, которые украинское командование э, ставило перед нами. Пытание до вас, Миро, скажите, насколько вы легализованы в Украине, адже было много разговоров про проблемы легионеров? Я седьмой лет уже в Украине, и у меня не было никаких проблем тут до войны, даже сейчас тут, работать, развиваться. Украина – это, я думаю, один из демократических стран в Европе. И тут уровень демократии выше, чем некоторые страны в Европе даже. Тут абсолютная свобода, абсолютная демократия. І я очень люблю Украину, і для мене це вторая родина. Чи хотіли ви плануєте отримати громадянство України? Я пока не думаю, і у мене тут таже. Тут нету такого, что если ты не имеешь гражданства Украины, ты столкнулся какой с какой-то проблемой. Тут абсолютный комфорт, абсолютная демократия, абсолютная свобода. У меня есть вид на жительство. Но я учусь, я служу и развиваюсь. И я благодарю Всевышний, то, что мне дал сила. И я Де-то оказал допомогу на війні в во час службу і не толька. Зараз доволі багато розмов про те, що все погано, що все перспективи не дуже, і що Україна програє. Чому? Я думаю, це повний фейк. Це російська пропаганда, і українці не повинні. не должен смотреть и читать это русский, про пропаганда. Украина и украинцы, и украинский народ доказали и, и снимали в маска и доказали весь мир, что вторая армия в мире это полный фейк. Украина сейчас продолжает наступ. Украина сейчас даже тем стороне демократии это является один из первых, один из Ведущая страна, и у нас, я думаю, все будет. И, понятно, война, есть некоторые сферы там, где проблема, есть некоторые сферы там, где надо реформа, но сейчас война, и мы не должны сейчас искать и смотреть, чтобы вот там и так далее, и так далее. Сейчас война, и мы должны концентрироваться, чтобы выиграть эта война, и потом уже разбираться друг друга и так далее. На вашу думку, чи можно верить Путину и погодживаться на порамованные? Можно верить Путину? <laughs> Нет, конечно. Uh, Путина однозначно нельзя верить, это даже не обсуждается. Uh, не то, что верить, мы не должны uh, вести, как, вот, как Миро сказал, на их пропаганде. Uh, победа обязательно будет в нашу сторону. Мы обязательно победим. Россия как зл, страна зло, зло это разрушится однозначно, Рано или поздно. Любые, любые большие вот такие <coughs> империи разрушались, и Россия тоже разрушится однозначно. Так что единственное то, что сейчас надо делать, собраться вместе с, как кулак кулаком и вести бой против этого зла. Кто-то может уметь с автоматом сражаться, кто-то умеет что-то другое делать. Это однозначно надо, что объединиться, более крепости, крепко, крепко стоя друг с друг другом, все будет хорошо. И пока стоим, и пока работаем, как говорится, так что все будет хорошо. Багато еще дискуссии, с проводу того, что такая победа, какой она має быть. То на ваш взгляд, это полное уничтожение Кремлевского режима? Ну, смотрите, уничтожение полностью, это было бы супер, конечно. Но в первую очередь наша цель вернуть то вернуть территорию, которая принадлежит страну и выйти на то линии, которая была да, до войны. Не то, что до полномасштабного, а полностью до до... 2014 года, пока вот эта антитеррористическая операция началась, а потом уже будем смотреть, как и что после этого, как уже мы видим на этой линии. А что касается это Украины, а что касается насчет Кавказа, Кавказа на Кавказе полностью страны оккупированы, так как Дагестан, так и Чечня, Ингушетия и так далее и так далее. То есть мы будем не то, что требуем, а мы будем вести работу, что освободить это наш, наш, наш дом, нашу землю, там, где наши предки жили, там, где похоронение наши предки. И обязательно мы этого дойдем, там живем будем. Нет, это уже не имеет значения. Если мы не будем живы, то наши сыновья продолжит это все, как и мы продолжаем, как и наши отцы воевали, и так поколение будет идти, эта борьба. По номеру Що ви думаєте з цього приводу, і на вашу думку, що, яка частина Росії може залишитися? Я мечтаю, що Україна і Грузія не змогли освободить і наші історичні сухопутні сухопутний Кубань – це історична Україна, Сочі це історична Грузія, Сухомі. Рано или поздно я верю, что Россия разрушается, и мы сможем освободить нашу историческую сухопутную дорогу. Так что я верю, и не только я. Я вернулись в Днепре, Я видел лицо. Я постоянно общался с бойцами, ребята, и они тоже имеют большой Вол, мотивации, они тоже теж то, що ми переможемо, і ми будемо освободити наші історичні границя, наші історичні землі. І все буде добре Україна переможець дякую вам. Дякую, що долучилися. Дякую, що стоїте, стоїте разом з українським народом у боротьбі проти країни-терористки. Я ж нагадаю з нами. У студії був Ахмед Соладзе, командир спецпідрозділу Чорний Орел та Міро Ванадзе, президент міжнародної асамблеї грузинського народу, чемпіон світу з ММА, військовослужбовець спецпідрозділу Чорний Орел. На цьому наш випуск добігає кінця і дякую, глядачі, вам за те, що були з нами. Дякую, сподіваюся, що все було добре. Приходьте ще.